История рождения храмов на территории современного города Костерево уходит в далекое прошлое, XVI век. Одна из страниц истории связана с Отечественной войной 1812 года. Абакумовские крестьяне на волостном сходе порешили соорудить в селе Абакумово белокаменную церковь. Летом 1814 года на глазах у всех выросла большая круглая башня-купол с 12 окнами, а над ней сферическая крыша. В 1815 году крыша была завершена башенкой с куполом. На одной из стен здания памятника на видном месте был прикреплен деревянный щит с именами героев-уроженцев Липинской волости, отдавших свою жизнь за Отечество. Новый храм был освящен Крестовоздвиженским, и поныне он украшает своим величием. Обелиск Победы. Решение о возведении памятника принято руководством комбината имени Коминтерна и Советом депутатов поселка в год подготовки и празднования 20-летия Победы советского народа в Великой Отечественной войне. В верхней части стелы Орден Победы. Это высший военный орден СССР, утвержденный в 1945 году, которым награждались великие военноначальники. Открытие памятника происходило 9 мая 1965 года. Памятник Костереве – первый памятник погибшим землякам в Петушинском районе. На обелиске увековечено 340 имен костеревцев, участвовавших в Великой Отечественной войне. В парке Победы города Костерева установлен памятник «Честь и слава воинам-интернационалистам и участникам вооруженных конфликтов». С честью выполнили свой воинский долг за пределами Отечества в Афганистане 29 военнослужащих костеревцев. Памятник был торжественно открыт в 2020 году. На фасаде здания Костеревской средней общеобразовательной школы номер 2 есть памятная доска выпускнику Максимову Андрею Анатольевичу, героически погибшему при исполнении воинского долга в Афганистане. Мемориальная доска установлена 6 февраля 2014 года. За проявленное мужество рядовой Максимов Андрей представлен посмертно к награждению орденом Красной Звезды. Ранее был награжден медалью за отвагу. Также была открыта еще одна мемориальная доска в память о Мартыненко Илье Сергеевиче. Гвардии-ефрейтор погиб в ходе специальной военной операции. Награжден орденом мужества посмертно. На фасаде школы номер 1 города Костерева установлена мемориальная доска в память о Титанове Михаиле Николаевиче. Михаил Николаевич – подполковник, заместитель командира части, принимал участие в контртеррористической операции на территории Северо-Кавказского региона Российской Федерации с 3 апреля 2000 года. Погиб 16 июля 2000 года. Награжден медалью ордена за заслуги перед Отечеством второй степени, орденом мужества посмертно. В память о сыне родители погибшего в СВО Тимофея Шишлакова строят часовню на Абакумовском кладбище неподалеку от города Костерева. Тимофей погиб в первые дни спецоперации 28 февраля 2022 года. В память о нем, в память о всех ребятах, отдавших жизнь за наше Отечество, мы решили построить, возвести часовню. Сначала, конечно, наша была стройка такая, все это. Стали подходить люди, спрашивать, а что строите? Часовню. Пожалуйста, мы тоже хотим поучаствовать. И как-то это все пошло, что... И сейчас это уже не наша стройка, а стройка уже народная, потому что участвует столько людей со всех концов страны. На стене его родной школы в военном городке Костерево-1 была открыта памятная доска в его честь, а школе присвоено его имя. Пройдут годы, и нас, свидетелей этих событий, не останется, а память будет жива. Тимофей будет жить в имени, присвоенном школе. В православной часовне во имя святого Тимофея сохранится живая молитва об ушедших от нас в жизнь вечную участниках специальной военной операции.